пышный эсэк завершается танцем, который называется как? Асохой. Асохой. Наш Алахасу Сергей Васильевич готовился и расскажет нам о том, как мы жили эти дни. Поехали! Приюте Тайменя. Приюте Тайменя. Настало лето, надо отдохнуть. Настало лето, надо отдохнуть. Короче, но куча дел мешает ехать путь. Но куча дел мешает ехать путь. И как всегда всех выручил Максим. И как всегда всех выручил Максим. Сказал по рыболовному Кусим. Сказал по рыболовному Кусим. На мне, когда там будет есть пельмени. На мне, когда там будет есть пельмени. Там ловятся огромные таймени. Там ловятся огромные таймени. Возьмем с собой в команду новичка. Возьмем с собой в команду новичка. Таймень ведь не клюет у простачка. Таймень ведь не клюет у простачка. Представлю для знакомства парня тут. Представлю для знакомства парня тут. Его все Леонидычем зовут. Его все Леонидычем зовут. Но оказался тот прогноз неверный. Но оказался тот прогноз неверный. Он выловил тайменя самый первый. Он выловил тайменя самый первый. Два африканца Игорь и Серега. Два африканца Игорь и Серега. Забыли блесны, водки взяли много. Забыли блесны, водки взяли много. Сам Николаич, что живет в Якутске. Сам Николаич, что живет в Якутске. Пьет все от самогона до ламбруски. Пьет все от самогона до ламбруски. Еще один загадочный поэт. Еще один загадочный поэт. На камне любит в море он сидит. На камне любит в море он сидеть. Приехал немец, выпил, съел котлету. Приехал немец, выпил, съел котлету. Взглянул на спиннинг и спросил, что это? Взглянул на спиннинг и спросил, что это? Я думал, честно, будет там не сладко. Я думал, честно, будет там не сладко. Мошки нет бани, мокрая палатка. Мошки нет бани, мокрая палатка. Ну, в двух словах, таежная бордель. Ну, в двух словах, таежная бордель. Приплыли в пятизвездочный отель. Приплыли в пятизвездочный отель. Как будто на испанском берегу. Как будто на испанском берегу. Поймать леща можно сходить в тайгу. Поймать леща можно сходить в тайгу. Открою тайну я, друзья, сегодня. Открою тайну я, друзья, сегодня. Здесь чеховские тайные угодья. Здесь чеховские тайные угодья. Он тут свои шедевры написал. Он тут свои шедевры написал. И внука Антон Палычем назвал. И внука Антон Палычем назвал. Пожизненно ему все завещал. Пожизненно ему все завещал. Талантливым родился очень внук. Талантливым родился очень внук. Большим трудом своих мозгов и рук. Большим трудом своих мозгов и рук. Построил пятизвездочную виллу. Построил пятизвездочную виллу. Не снилась она даже Клинтон-Биллу. Не снилась она даже Клинтон-Биллу. Разводит здесь тайменя и горбушу. Разводит здесь тайменя и горбушу. Все едут, чтоб открыть простором душу. Все едут, чтоб открыть простором душу. И наловить тайменя и горбуши. И наловить тайменя и горбуши. Но видят от тайменей только уши. Но видят от тайменей только уши. Гостям здесь обалденная забота. Гостям здесь обалденная забота. И трудится над этим разведрота. И трудится над этим разведрота. Прошли все подготовку в Окинава. Прошли все подготовку в Окинава. И шефом утвердили Ярослава. И шефом утвердили Ярослава. Он тайный шеф полиции Антона. Он тайный шеф полиции Антона. И тактика его нам не
незнакома. И тактика его нам незнакома. Он красную блесну всем предлагает. Себе блесну зеленую цепляет. И все горбуш он из воды таскает. И все горбуш он из воды таскает. А рыбакам лештину оставляет. Здесь лодками Виталий управляет. За рыбаками тайно наблюдает. Народ он садит в лодку, как в карету. И всех везет туда, где рыбы нету. Серега на баркасе предводитель. У Ярослава тайный заместитель. Сотрудники не все на связь выходят. Здоровый шкаф по базе тайно бродит. Он в лодке провожает и встречает. А ему какой-то шустрый помогает. Здесь культ жратвы, что рыбакам не нужен. Предзавтрак-завтрак, два обеда, ужин. Когда у рыбы самый сильный клев. Храпит в отеле пьяный рыболов. Едим мы до отвала неустанно. Икра и крабы в блюдах ресторана. Готовит все изысканно красиво. Директор ресторана Валентина. Настало уже время уезжать. И на прощание хочется сказать. Приедем снова, чтоб поесть пельменей. Из-за громадных нельмовских тайменей. Перед отъездом крикнуть нам пора. Команде троекратное ура! Аплодисменты команде.